это замечательно. Перед нами небывалые пути, утверждают космонавты и мечтатели, что на Марсе будут яблони цвести. Утверждают космонавты и мечтатели, что на Марсе будут яблони цвести. Китайский домик. Отделки. В принципе, в Google переводчик закидывается, все более чем понятно. Здесь у них, вообще это, кстати, стальная оцинкованная история. То есть подложка там CSP, по-моему, даже, и ламинат обычный, керамогранит. И по поводу отделки, то есть вот интерьерные панели, бамбуковые панели, короче, они используют. Вот. Нам нужно достигнуть уюта. То, что внутри нам не надо металлическую поверхность. То есть и так снаружи она холодно воспринимается, да, внутри должен быть как бы защищенность и уют. То есть всякие вот эти штуки. Возможно, то есть в санузле, вот эти вот короба для, там, рядом с кроватью, там, хранение внизу, вот эта вся история. Вот это все может быть МДФ панели фасады. Вот, остальное, как бы, фишка бамбука, оно может как бы загибаться, стыковаться, подрезаться. Вот эти все вот уголки, вот эти, можно даже просто загибать и просто приклеивать. А МДФ, он, во-первых, толстый, то есть это уже отделка у нас будет там плюс 150 миллиметров. Вот, то есть МДФ, это будет, получается, нам уже надо сейчас определиться примерно с материалом, потому что тогда у нас будет, тогда у нас только тогда возникнет понимание, сколько ширина вот этой вот ребер жесткости. Потому что если МДФ, то, вот это вот такая история, его не запилят, типа, точнее запилят, конечно, но это вот все вот, это краймить, непонятно, тоже какие-то кастомные вот эти истории. Поэтому вообще вариаций по отделке, конечно, много. Есть вот, то есть под ткань, вот эти бамбуковые панели, по самому каркасу, то есть отлично, что Максим вот здесь вот эти Т-образные, которые позволяют отделку крепить. Я вот как раз там, с Сашей это пытался обсуждать. Как это будет, я то есть не понимал. По сути, нам вот вертикальных этих так много, может, и не надо, и ребер, потому что может, то есть, подуменьшить, если у нас будет вот эта рама, теперь вы об этом знаете все, надеюсь, типа, то есть, вот, что у нас будет силовая рама, это просто, яичко, оболочка, которая как бы само себя несет, никакой нагрузки сверху на него не давит. Вот это отличное решение, как бы мне очень нравится. Вот есть полигональные фигуры, вы, наверное, Саша знает, все знают, делается развертка, возможно, даже в скетчапе, либо там еще где-то. Там углы прям указывается, и просто он типа сгибает под определенным углом, и у нас уже, допустим, мордашку не надо там выстраивать, то есть мы сами углы проварим, у нас уже форма сформируется, а потом мы как бы внутри ребра и наварим условно. И вот собрать, считайте, что вот это морда глэмпинга вот этого, да. Вот тут номера деталек, и все, поехали. Вот я вот так это видел, то есть вот представьте вот эту капсулу вообще без ребер, допустим, 5 миллиметров листы. Где-то ребра нужны, но в целом она и так жесткая. И это уже самонесущая конструкция, которая выдержит, я не знаю, еще 3 капсулы сверху поставь таких, и она выдержит. И она, во-первых, это не автомобиль, нет вибраций, ничего. Это просто статичная конструкция, отделенная от рамы. Поэтому ребра, безусловно, на полу, чтобы стелить, нужны какие-то основные, типа все, но в целом можно уменьшить. То есть я вот так вижу мордашку, вот эту вот всю историю. Мордашка, значит. Вот. Здесь у нас будет вот эта оболочка мордашка, а вот это каркас от нее. Возможно, какие-то здесь еще перемычки добавятся, но тут стекла как бы. Вот Максим вопрос задавал, типа, где закончить, и вот тут не знает как. В принципе, понимание есть. Вот переношу сюда это ребро несчастное. Получается у нас, вот про что я говорю, толщина, внешний диаметр. Вот я тут толщину накинул. Вот, просто прикинуть, представить, как бы теоретически понять. Вот это у нас внутренний размер чистовой, уже с учетом там МДФ или там бамбуковых, вот, все, плюс 200 условно, или плюс там, 110, даже, может, уберу. Вот ребра идут, и они на уменьшение идут примерно вот до сюда.
Вот у нас эти ребра жесткости. Почему до суда? Потому что здесь у нас вертикаль, мы можем к ней привязаться. Тут вроде как на первый взгляд это все так типа строится хорошо, но по факту получается, что потом отсюда чертежи именно тяжело выгонять. Вот, а так какую-то вот именно собрать модели под теоретически, вот как это должно быть, ну тут вот это хорошо. То есть вот такая история получается. Вот, представим, что вот примерно вот такая рама тут формируется условно. Да, не точно, но не суть. Здесь у нас же стекло вот на этом полигоне, вот этот. В принципе, можно там, не знаю, вот стекло здесь и как бы у нас и дизайн будет соответствовать функционалу, типа не просто там вот так вот стекло решили, а вот по эту линию, вот по эту, его, ну, подобрезать. Ну, допустим, вот у нас, то есть вот первое ребро здесь, там потом дверка, и вот у нас на уменьшение она как бы, то есть вот эта вся у нас вот до сюда делаем вот этими кольцами. То есть вот здесь какой-то промежуток, вот здесь, и она как бы нормально все сложится в целом. Главное вот этот угол еще поймать. Вот этот. То есть вот такие, пускай она на уменьшение просто типа идет. Далее, вот еще вопрос был, допустим, у нас вот цельные листы вот это, на всю длину он его хватит, вот этого листа, или у нас будет стыковаться. Если будет стыковаться, допустим, у нас 5 миллиметров вот ребро, да, где сходится стык листа, как он приваривается, на серединке, вот хватит ли ему места или как, типа, или нам просто длины хватит и окей. Где-то вот эти на углах, вот эти, они понятны, потому что можно как бы надрез сделать и просто их фолдить, то есть сгибать, ну вот как аналогия пантеры, там половина, но не резаная, оно типа гнутое. Вот. Ну, понятно, что это более мелкое, тут никакой этот листогиб не нужен, вот, но тем не менее. Мне кажется, нужно вот самое такое у нас уязвимое, ну вот это вот вертикальное какое-то, на углах мы не можем, ну значит на центрах, либо вот здесь, либо здесь, ну как бы не на угле, ну вот соединение сделать. И где пол. Как можно, вот место Т-образного, это сечение, да, у нас тоже видите, как бы, ну вот так вот спереди, короче, соединить через двутавр алюминиевый. То есть у нас вот эта штука, это у нас, ну, вот одна часть, вот вторая. Посередине у нас двутавры. Вот. И получается, мы их прям, ну, площадь вот этого соприкосновения, она как бы сварная. Она будет высокая, то есть, точнее, не высокая, а, ну, большая, чем если мы просто стык приварили. И она вверх-вниз как бы не дает играть. Ну, такое замковое соединение, мне кажется, отличное идея. Ну, своей идеей, конечно, валить такое себе, но мне показалось хорошей. Вот, в общем, то есть она вот так проваривается, здесь тоже проваривается, ну и таких там два получается соединения сверху и снизу. Это вид сверху. То есть вот у нас идет вот это ребро двутавра, это у нас вот это. Вот у нас подходят вот эти истории. Можно еще вот как бы с боков, ну, углы приварить. Не знаю, нужно это не нужно для усиления, но вот какая-то такая идея. Ну, как бы, как я это вижу, то есть это что-то такое, да, космическое и так далее, но это дом в космосе. Концепция, то есть тебе уютно в космосе. То есть понятно, что тут нейросетевые и так далее, как бы, ну, в целом это что-то панельное, главное, что теплая подсветка, вот как вы знаете, в самолетах там вот с боков светит, без лишних каких-то деталей, просто того, что прям нужно, такого нет. То есть теплая подсветка, мягкий свет, что самое важное. Вот, я бы сделал где-то светильник, прям луну, то есть такую сымитировал, как, типа, не то чтобы окно, вот, что-то вот, чтобы вот настроение вот такое оказалось, какие-то теплые рыжие элементы условно, так как все-таки там Марс, все такое, вот, подсветки, вот, ну, вот такая какая-то вот мягкость, в общем, стилистика у нас, тем более форма такая, ну вот, еще, понятно, это не насаживал, ну, короче, главное, внутренний размер менять нельзя, потому что у нас вся планировка эта, она вся ломается, что касается вот этой истории. То есть я вижу какие-то концепт-кубы, какое-то интересное вот это пространство. И еще была такая идея, но она померла у меня же в голове. То есть вот это изначально что-то я думал, как бы, и то, вот видите, какой стрёмный переплет, и то как бы ну, нормально.
площадка. Ну, думаю, ну окей, ладно, согласен типа, с вами. Может быть, чтобы не окно, а оно как бы с частью алюминиевой рамы, то есть как-то открывалось, то есть условно вот сейчас, ну как-то вот если вот подрезать там, да, там условно, то есть вместе с, ну опять же это выстужание, как бы вот я сейчас вот тоже думаю, то есть, ну представим, вот она вверх типа открылась вместе со стеклом, то есть со всей рамой, чтобы вот как-то там телескопически, там не знаю, вверх, да, типа, ну, это не знаю, тоже какая-то лажа, я это отмел, вот. Хотя, в принципе, какой-то козырек образуется. Ну, не знаю, тогда зачем вот этот козырек, тоже вопрос. Если она бы так отодвигалась. Ну, вот это просто на поразмыслить. Может, у кого-то какой-то превратиться в какую-то там еще идею. Но опять это стекание. Ну, в общем, так себе идея. Здесь она еще как-то выглядит хорошо. Потому что маленькая какая-то история, чисто проветривание летнее. По интерьеру, что как бы вот смотрите, интерьер для меня это не то, что там какой классный дел, а вот эргономика. Она, в принципе, определена. Дальше отделка. Вот с этим, это вот отдельный такой сложный узел. Вот только вот эти вот уголки смущают в морде. Остальное я бы не особо ничего менял. С Максимом еще синхронизировать модель. Ну, пока все, чтобы у нас точки вот эти все совпадали. А то я буду интерьер в одной категории мыслей. Когда с тобой, товарищи, всю вселенную проехать и пройти. Звезды встретятся с землею расцветающей, и на Марсе будут яблони цвести. Я со звездами сдружился дальними. Не волнуйся обо мне и не грусти, покидая нашу землю, обещали мы, что на Марсе будут яблони цвести. Вот тут начну, наверное, сначала с каркаса, про который ты говорил, что он там сейчас не сходится с твоими изначальными картинками. По размеру почему-то углы все не сходятся, надо немножко подкорректировать. Вот скажу, что это не совсем согласен, что их нужно корректировать, так как они там чуть-чуть здесь угол не сходится, там угол не сходится. Вот, изначально, которые чертежи ты подавал, как бы я по ним перенес в свою программу все. Сделал раскладку для сэндвич-панели, то есть от этих размеров, которые ты давал, я увеличивал наружу на 24 миллиметра, сводил это все, и как бы эти размеры мы раскраивали. Вот, потом в оконцове, когда у нас был прототип готов, приезжал Артем, когда мы здесь все это смотрели, разговаривали, наружку всю увидели, поняли, что нам этих размеров полностью достаточно, внутри пространства более чем достаточно. Утвердили, что это как бы остаются все вот наружные размеры, то есть как она сейчас выглядит вся на столе стоит, все как бы нормально. Вот, работаем от этих размеров вовнутрь. Не помню, честно скажу, не помню, были с тобой эти обсуждения или нет по поводу того, что все, да, пусть все так остается. Ну, как бы при разговоре в цеху здесь втроем, как минимум, Саша, я и Артем, ну, тут еще ребята все были, как бы все это все видели, каждый высказывал свое мнение, вроде бы все, да, все хорошо, ну, вполне достаточно, то есть там внутри размеры на 5 сантиметров, на 3 сантиметра меняются, как бы ничего страшного нету. Мы поняли только то, что внутри у нас остается 2,20, и 2,20 высоту потолков как бы сохранить нужно, поэтому мне пришлось... Вот здесь вот внизу я показывал уже до этого, увеличить вот это ребро, увеличить вниз раму, вот, чтобы сохранить высоту 2,20. Снаружи у нас 2,750, но это габарит уже как бы
более чем достаточный. Если изменить его на 2 сантиметра тут ребро немножко угол поменяется, там, ну, ни на что это вообще никак не повлияет. То есть сейчас внутри пространства вполне достаточно. Можно как вариант там на сколько-то сантиметров увеличить длину, если это нужно. Ну, я думаю, что это вполне не нужно даже. Там, если у нас будет большая кровать, то туалет, душ, там, в принципе, вполне нормально все можно расположить. Вот. То, что у тебя сейчас мой каркас с какими-то углами с картинкой не сходится, но я думаю, что это не совсем как бы такой момент для того, чтобы сейчас мне весь каркас перерисовывать. Как бы он вполне соответствует тому, что изначально было дано, где-то плюс-минус, когда все менялось, там, да, может, какие-то линии съехали, там, это труда не составит, и я думаю, что ради этого сейчас менять весь каркас, изначально весь перестраивать, подгонять под твои размеры, думаю, ну, не стоит. Это как бы мое мнение, там, как примет решение Артем, как скажет, в принципе, так и будет. Скажет, что менять и подгонять под чертежи Руслана, то значит, окей, будем это делать. Но здесь вот момент такой был самый важный, как бы, если бы ты был в цеху на тот момент, когда у нас было все готово, присутствовал при разговоре, мы бы все-таки в тот момент именно должны были все утвердить, и от этого утвержденного начинать работать полностью с каркасом. Нам пришлось утверждать без твоего присутствия, и так как это было утверждено, я начал с этим работать. Вот, высоту мы 2,20 сохранили, наружный корпус у нас 2,750, габариты перевозки влазит, и даже габариты стола влазит. То есть у нас 2,90 стол, у нас остается запас 150 миллиметров, чтобы установить стапель, чтобы начать изготавливать раму. Это нормально. То есть если мы сейчас возьмем 2,750, это внутрянка, и начнем лезть наружу в пирог там 100 миллиметров даже, а не как у нас 70 каркаса. То есть вот эта толщина этой рамы там 70 миллиметров. Будем в 100 уходить, только не пойму, зачем эта сотка нам нужна. Вот. Мы вылезем за пределы просто стола, даже нам просто даже элементарно работать будет неудобно, потому что мы уже подумали, как с этим работать. Вот. И как бы идем в эту сторону, перестраивать мысли опять не совсем хотелось бы. Как бы ты подал чертежи, архитектуру этого модуля, мы в эту архитектуру вкладываемся, как бы, тут минимальные какие-то изменения в линиях, там градус на 1-2 градуса что-то или на миллиметры меняется, как бы я думаю, что это не сильно на что-то влияет. По лапам тоже было утверждение, что мы оставляем и эту капсулу на лапах, так как ты сейчас там в видео говоришь о том, что у нас должно все-таки типа быть на колесах, но показываешь картинку совершенно другого объекта, который представлен на колесах. А этот объект на всех плакатах и на всех картинках именно на лапах. И мы этот момент обговаривали в цеху, что если мы оставляем этот объект, вот этот наш модуль, оставляем на колесах, мы даже примеряли эти колеса, подставляли вроде бы как это будет выглядеть. Но у нас получается обычный марсоход, а не космический корабль, который приземлился там и стоит. То есть на лапах это выглядит куда эффектнее. Даже у тебя на том баннере, который мы распечатали в цеху, он представлен именно так. Поэтому мы поняли, что действительно на лапах это будет смотреться просто интересно. Никаких лишних узлов, крутящихся, вертящихся, там никаких колес. Опять же, уходим от дорожания, просто лапа прикручивается к кузову и готово. Как бы мы этот момент все вместе обговорили, утвердили, да, прикольно, классно, как бы на лапах он выглядит реально космическим кораблем, а не просто марсоходом. Вот. Сейчас вот здесь вот есть в носовой части изменения, так как изначально вот эта плоскость, сейчас попробую показать. Вот если смотреть, то вот я сейчас вот это ребро, где стрелочка показывает, и вон то дальнее ребро подстроил в параллельных линиях. Вот. Изначально оно было сломано, и стекло у нас не вставало. Вот. Нам надо это сделать в параллели, чтобы стеклопакет сюда мог встать. И мы вот с Сашей решили, что чтобы эту параллель сделать, вытащить наружу вот этот угол. Алюминиевыми листами также здесь это будет просто загиб на станке, вот здесь вот будет заварено. И то есть у нас получится немножко вот так вот, даже как бы мы подумали, что прикольно, интересно, уже какая-то хотя бы
такая изломанная архитектура в кузов встраивается, то есть как это вот выглядит снаружи. Ну, плюс Вот он еще так вот. работает как желобок работает для воды, отвод. Угу. Ну и здесь у нас уже стеклопакет. Здесь тоже стеклопакет, то есть вот так это все встраивается. Я думаю, что, ну, в принципе, получилось даже прикольно. Вот мы хотели стеклопакет утопить и вовнутрь, вот этот угол, наоборот, утапливать тогда. Но он там влияет очень сильно на внутреннюю отделку, поэтому мы решили все-таки вытащить вот этот угол наружу и оставить его так. Вот, выскажите свое мнение по поводу этого. Вот, все остальное, как бы, пока думаю оставлять так, как у нас уже наработано. Здесь вот эти все места у нас тоже мы поняли, что нам проваривать здесь сильно не надо, лишние работы делать. У нас здесь будет клей специальный по алюминию, все это будет склеиваться. Обварка будет как бы чисто листы к раме, и некоторые узлы здесь будем проваривать, которые, ну, будут необходимы для этого. Вот, по кузову как бы считаю, что нужно оставлять так наши наработки, нам двигаться в эту сторону, чтобы сейчас просто ничего не видоизменять. Если уж тебе надо картинки какие-то, ну, подгони, пожалуйста, под нашу раму тогда. И все, и как бы утвердим этот чертеж. Ширина, еще раз говорю, как бы ни на что не влияет. В принципе, 5 сантиметров туда, 5 сантиметров туда. Ну, как бы для внутрянки, для человека это никак не сыграет роль, а нам это необходимо, чтобы попасть в габариты стола при изготовлении. Ну и для перевозки будет все-таки поменьше, чтобы в 3 метра мы точно укладывались, у нас был в минус запас. Вот. По поводу твоей идеи сделать отдельную площадку здесь и выдвижную площадку до этой площадки, которая будет отдельно. Ну да, мы даже с Сашей поговорили, да, в принципе это прикольно. Отдельный объект, он не привязывается никак к капсуле. У нас отдельные, как типа мангальные зоны, там зона отдыха небольшая. Даже предлагаю ее сделать типа вот таким вариантом. Тут на выставке когда-то я видел, такие купольные объекты делают. Ну, тут для всего, для бассейна, для машины, то есть вот такая площадка типа делается. И вот такие купольные, то есть все лепестки раздвигаются в разные стороны. Для того, чтобы мы можем даже подтащить ее на край. Ну, небольшую часть, там метр над краем повесить пропасть, то есть эту площадку и сделать вот такой купольный. То есть Саша предлагает, то есть сделать не вот так, как здесь полукольцами, а сделать также полигонально немножко с ребрами, чтобы под нашу тематику попадало. Но суть того, что площадка должна быть всегда закрыта, это точно как бы, иначе нафига туда выходить, если там снегом замело или все дождем залило. Вот, там столики все так же остается, как бы человек вышел по площадке, которая у нас выдвигается, и все, и попадает на эту площадку, как бы ноги не пачкая нигде. Заправлены в планшеты космические карты, и штурман уточняет в последний раз маршрут. Давайте-ка, ребята, споемте перед стартом, у нас еще в запасе 14 минут. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы.